Очень хороший результат получила моя мама. У нее удалена щитовидная железа 2 года назад, и как последствие после операции повышенное головокружение, слабость и вот самая неприятная потливость у нее ночная и дневная. Вот ночью несколько раз ночнушки меняла, а днем вот выйдет, оступится или там испугается сразу под градом, тут же горло простывало, тут же циститы бесконечные, в общем, намучились. И вот она начала принимать продукцию, всего 2 вида, это эликсир и чай. Спустя 3 дня она уже стала улыбаться. У нее прошли вот эти вот ее головокружение и слабость. Она почувствовала себя более бодро. Пропила 2 недели, прошли потения. Она допила месячный курс до конца и пошла провериться у доктора. Доктор сказал, что результаты по крови не у всех детей такие бывают, как у нее. И норму гормонов уменьшили на 1/3. Если раньше она передвигалась только в окрестностях дома, боялась ездить на общественном транспорте куда-то далеко, то сейчас она занимается ремонтом, ездит по этим строительным рынкам, естественно, на общественном транспорте, мониторит, где там что получше, покруче и подешевле. В общем, вернула себе нормальную жизнедеятельность. И вот что хочу сказать, они с папой пили одно и то же. Папа пил, мозговые капсулы еще они пили. Мозговые капсулы, эликсир и чай. У папы было давление 180 на 140, у мамы 100 на 60. То есть она гипотоник, он гипертоник. Пили одно и то же. Спустя они пропили в сентябре, сейчас вот полгода прошло. Сейчас и у одного, и у второго 120 на 80. То есть давление нормализовалось. А у мамы раньше, если 110, у нее голова никакая, она уже не транспортабельная была. Вот. Очень хороший результат у мужа. У него была хроническая бронхит хронический с 90-го года. То есть вот обострение это осень, зима, весна. Кашель сухой, особенно вот в горизонтали. Ляжет спать и кашляет. Прям вот сухой кашель, такой не откашливающийся. Вот мы в сентябре пропили месячный курс. Первая зима, осень, весна, когда никакого кашля у нас нет. Помимо этого у него был герпес. Практически через месяц вот эти вот блямбы на губах и все такое. Тоже с сентября ничего не наблюдается. То есть прошел результат. У Сережи, у моего мужа, отец, у него рак 4-й степени, рак желудка. И вот мы передали тоже продукцию, эликсиры в основном, мозговые капсулы и чай. И он впервые за 5 последних лет, у него, во-первых, нормализовался стул, он стал оформленным, этого не было вообще. И чувствует себя намного лучше. Если раньше он лежал, то сейчас он ходит, он даже пошел на работу. Вот, и болевые ощущения прошли. По дочке могу сказать, что если насморк мы раньше лечили, это 2 флакона Дерината и торсенвальчиком грели нос, то сейчас это 2 дня закапывания кардицепса в нос в 1-2 утром и вечером и под язычок. 1 соломка утром, 1 вечером. Вот 2 дня усиленное соплеотделение, там по 3 платка она берет в школу. Но на 3-й день уже просто водичка. Насморка нет. И этот шейный маленький поясок прогреваем на носик во время насморка. Вот и то, что мы пропили всей семьей в сентябре, это дало нам возможность не болеть всю зиму. Сейчас грипп ходил, никто из нас не заболел.